Здравствуйте, наши маленькие любители свапа. Всем, наверное, интересно, запустился он на родной косе или нет. Тому, кто нихуя не понимает, вот по этой ссылке переходим, смотрим, что было раньше. Для тех, кто в теме, запустился или нет. А вот, пожалуйста. Как вы можете видеть, свап закончен, все нормально. Еду на новом моторе на трассу. Ха! Заводись, пидорас. Что-то, блядь. Что-то, блядь, неладно здесь. Что-то, блядь, неладно здесь, блядь. Хуй! Там. Не хочет он запускаться на родной косе, на новых мозгах. Даже не качает насос, когда поворачиваешь ключом. Нихуя не происходит, только стартер крутит и все. Видимо, поскольку фишки одинаковые, на моторе фишки одинаковые, делаем вывод, что разное положение проводов на фишках, которые идут в мозг. Вот, и сейчас у нас выбор, собственно, невелик. Либо мы меняем косу, которая пришла нам с мотором, вот, но я этого делать не хочу, просто потому что это муторно, как мне кажется, это надо разбирать полностью салон, снимать это торпеду, все там, это пиздец. Я один раз импреза такое делал, мне страшно даже это вспоминать, не хочу так делать. Вот, при том, что кусок косы у нас еще там обрезан, вот, кусок, который уходит в порог, там отхуярено просто начисто, вот такой вот толстенный жгут, 50 проводов я посчитал там, вот. Потом раскидывал примерно по двигателю косу, смотрел, что куда, некоторых фишек нет, некоторые фишки наоборот лишние, некоторые фишки находятся не там, где должны, некоторые фишки совсем другой формы, прокинуть косу будет мало, надо будет еще очень сильно поебстись с фишками. Вот, и сейчас мы, собственно, что делаем-то? Мы ищем, распиновки нам надо, мы нигде не можем найти распиновки на машину с механическим дросселем, это какой-то пиздец. Пока не рыпаемся с заменой косы, то есть не убираем, не разбираем салон, потому что есть маленькая надежда, что можно обойтись малой кровью, это просто перепиновать провода под новый мозг. А нахуя вы так часто материтесь в кадре? Ах, да, да. Многие люди с тонкой душевной организацией недовольны обилием нецензурной лексики в наших роликах. Так вот, дорогие друзья, тот, кто не матерится в гараже, тот нихуя не делает. Вот такой вот мой вам ответ. Никого же смотреть-то, собственно, ребятушки, мы не заставляем. Но по-настоящему работать в гараже, не используя русский язык на все 100%, лично я считаю невозможным. Если у тебя, дорогой друг, тонкая душевная организация и ты дохуя культурный, можешь смело идти, например, не нахуй, а на какой-нибудь канал культура там, или типа того. Таким вот всем остальным спасибо, что нас смотрите. Не переключайтесь. Блять. Ставьте лайки! Ставьте лайки! Подписывайтесь на канал! Да. Короче, и вот. Вступайте в нашу секту. Сваптесь. Свап. Не свап. Короче, распиновки пошел искать, все. Уходи. Я вас не звал. Беда в том, что не могу найти распиновок. Мне чувак один пишет. Никакой разницы нет. Просто ставь мозги и едь. Встань и иди. Вот. Как-то не выходит у меня так. На драйв он удочку закинул. Что, может, есть у кого распиновки. Вот. Вот чувак сейчас отписал, что по импрезовским, говорит, делай. Хуй знает. Мне тут один тоже советовал нихуя не делать. Тут уже по импрезовски делать. Советчиков. Потом говорит, что... А я, говорит, субмаринный электрик.
Вот. Недавно проделал такую же хуйню. Надо, говорит, распиновки. Я говорю, ну хуй с ним, давай. Раз человек электрик, и он в этом понимает, как бы, в любом случае больше, чем я, можно даже начинать ему верить. До этого всей электрической частью занимался наш повелитель проводков Николай. Вот. А сейчас нету Николая. Николай занят. Приходится все это мутить самому. Вот. А я вот, ну, вообще нихуя не понимаю, вот что это, блядь, такое? Вот это вот, блядь, как это вот, что это? Вот это вот, видно там, нет? Ну, поближе сделай. Да нахуй не надо. Какие-то, блядь, во-первых, не по-русски все, во-вторых, блядь, нихуя непонятно. Вообще, ну, есть у меня мануал, на нем есть распиновки. Как, блядь, чего тут делать? Не понимаю, вообще не понимаю, блядь. Вот пишут люди, что можно перепиновать, и что даже есть такой опыт. Вот. Но голова у меня немножко не по то заточена, не понимаю ни хера в этих распиновках. Вот человек, который скинул мне эти распиновки, сейчас взял у него номер телефона, и походу, что у нас намечается свап по WhatsApp. Свап по WhatsApp, чуваки. Это, блядь, я не знаю, кто такое видел, кто такое делал. Вот. Чувак моими руками из другого города будет пиновать косу. У меня есть распиновки. Мне от этого ни холодно, ни жарко. Вот. Но есть человек, который зачем-то... как хорошо, что он нашелся. Слава, спасибо тебе большое. Я не знаю, зачем ты это делаешь, блядь. Ты, блядь, великий человек. Вот так вот просто чувак говорит, а давай помогу. Вот. Теперь я беру телефон. Все тут... Ой, блядь. Ой, блядь. Ну и дальше он мне будет говорить. Это туда, это сюда. И... Короче, он мои глаза, я его руки. Сейчас будем пробовать пиновать косу. Хуёвые дела в том, что руки-то они из жопы. Руки из жопы, да, но глаза из головы. Снимаем обратно мозг для того, чтобы раздербанить косу, чтобы начать все разбирать, пиновать, вынимать проводки из фишек и всякое такое, короче. Начнем потихоньку все это дело разбирать. И вот уже 8-й год этот человек свапит свою Subaru, и у него в гараже есть вот такая вещица. Ну, вы поняли, это на тот случай, если вдруг заебется. В комплекте с каждой Subaru должен. Мы же поменяли место дислокации. А почему мы это сделали? А потому что в том гараже, где мы меняли мотор, сгорела проводка. Этот, чуть не сказал пидорас. Да, пидорас. Блять, холодно, пиздец. Чего не возьмись. Постоянно какая-то подстава. Начали делать в большом, просторном, теплом гараже. В светлом, все хорошо. Проводка сгорела. Приехали сюда. Есть места мало, темно и холодно. Сейчас работа пойдет. Вот. Греемся чаем. Ни один свап не обойдется вам без вкусного чая. Чай. Ява. Принцесса Ява. На самом деле, поебень редкостная. Пуэр надо ебашить. Знает свое дело. Пуэр знает свое дело. Разница в двигателях, казалось бы, всего лишь в дросселе. На самом деле, разница в проводке просто демоническая. Ни хера вообще не подходит. Для этого пришлось, ну, чтобы, то есть, всего лишь для того, чтобы работал электронный дроссель, ну, и мотор на своих родных мозгах,
пришлось сделать невероятную для меня вещь. Это распиновать полностью мозг. Вот сюда вот шли все провода на фишки. Фишки у меня теперь вот здесь. Но это еще не все. Вот. Каждый проводок была найдена распиновка. Каждый проводок был отдельно подписан. Для того, чтобы потом по новой запихать каждый проводок отдельно в свою фишку. Для того, чтобы это работало на новых мозгах. Не знаю. Завтра, может быть, удастся мне победить все это говно. Одно дело там на коробку пару датчиков прокинуть, это я что могу. А полностью перелопатить всю проводку. Вообще люди, которые в этом разбираются, говорят, что это несложно. Вот. А для меня это просто какой-то ебунячий пиздец. Очень сильно помогает мне человек дистанционно, вообще из другого города. Если бы не он, я бы, наверное, даже и не начал это все делать. Он мне как ребенка просто тыкает прям пальцем там по фоточкам, ну там куда, чё, кого, что тыкать, как делать. Вот. Я вот сейчас разобрал, а как собирать я не знаю. Если мне завтра скажут, все, я устал, пошел нахуй, я машину никогда не соберу. Вот, поэтому, Слава, спасибо тебе большое. Я вообще не знаю, нахуй ты со мной возишься. Вот, но есть еще, видимо, добрые люди на земле. Всего в мозг приходит 91 проводок. Я вот сейчас посчитал. Но далеко не все из них задействованы будут в механическом дротеле. Но, короче, проводов всего 91 на этой косе. И каждый из них надо перепиновать. То есть я их вот сейчас вытащил. У меня на каждом проводке написано, какой из них за что отвечает. Теперь мне нужна распиновка нового мозга. И по этой распиновке уже собрать фишки нужно будет заново. Холодно, Жесть. Ну тогда расскажи что-нибудь, что делаешь. Короче, что я делаю? Вот это родная коса вот от этого мотора. Поскольку мне внедрять ее лень, я перепиновал родную косу по по аналогии с этой. Я вроде как все правильно перепиновал, но сейчас отдельно сравниваю именно моторную проводку старой косы и новой, чтобы все пины со старого мозга и нового мозга совпадали, куда что приходит. Это довольно-таки, блядь, тяжело. Сейчас записываю, куда что приходит на новой косе. Буду сравнивать, чтобы все точно так же приходило на старую косу. Вот оно. Это получается С... 23 что ли? Так, где у меня записульки? С23 получается. Вот так вот я сравниваю фишули. Вот она фишуля. Вот сюда звонится. Значит, это фишка С, пин 23. Так, сюда и пишем. С23, блять. Теперь тыкаем в следующий пин и ищем его на мозгах. Видимо, это будет С22. Я прямо сейчас проверю. Или там С20, еще что-нибудь. Так. Сука, а где здесь была С23-то? Ага, С22, пожалуйста. Бинго! Я просто маг, блядь, и волшебник. Так, С22. Ага. Давай вторую. Ага. Ага. Ну, дальше, короче, давай. Давай. Ага. Дальше давай. Ну. Лох! Лох! Где лох? Вот он! В чем прикол? Вот они, первые две фишки с мозга. Вот это раз, розовая,
2 розовые, 3, 4. Это форсунки. Прошу обратить внимание, что вот эти форсунки у меня начинаются не с первого пина, а со второго. Идет 2, 3, 4 пин. Теперь вот они, те же самые 3 провода. Раз, 2, 3. Только они, сука, с первого пина идут. Сейчас мы берем легким движением руки, смещаем все эти 3 провода на один шаг. Ну и я надеюсь, что все запустится. Как мы можем видеть, вот эти фишечки я перепиновал. Теперь они начинаются не с первой, а со второй. Вот. В том же порядке, просто сдвинул их на одну. Здесь вообще, по идее, фишки быть не должно. У меня здесь стояла форсунка, поэтому на одну форсунку тупо сигнала не было. Я еще разбирал, когда смотрю, думаю, что она сухая, блядь. А я уже, блядь, и форсунки, и, блядь, то, нахуй, и все. Я несколько раз разобрал, блядь, и собрал навесное. Речь, например, 4 раза поменял. Лох! Лох! Кто лох? Я лох. Автомобильная археология, блядь. У нас, блядь, коробочка. Коробчонка. Ой. Ой, обогреватель модный. Модный, только он не работает нихуя. А так-то он модный, А все пиздец. почему? Потому что... Лох! Блядь, я вот радуюсь, такой радуюсь, когда возьмет и не запустится нахуй. Триумф близок. Жги. Боюсь, пиздец. Блядь. Кто там, блядь, звонит мне нахуй? Где мой телефон вообще? Да я не знаю, где-то в салоне звонит. В общем, нашли вроде как все несрастухи по косе. Я промахнулся там, получается, 3 форсунки промазал. И промазал еще один провод. Я так и не понял, куда он идет. Короче, сейчас я вернул его на место. Блять, сыкотно.